Добрый день, дорогие друзья! Здравствуйте, коллеги! Начинаем наш сегодняшний эфир, посвященный мальдивскому отелю сети Outrigger. Ждем подключения нашего сегодняшнего спикера Евгении Тимофеевой. Так, друзья, оставляю вас наедине с Евгенией, с презентацией по отелю, и чуть позднее к вам вернусь. Так, всем здравствуйте. Еще раз представлюсь, меня зовут Евгения Тимофеева, я представляю всю отельную цепочку Outrigger Resorts. И сегодня мы поговорим о нашем самом ключевом отеле, который расположен, конечно же, на Мальдивских островах. Для тех, кто нас не знает, и никогда не продавал, буквально кратко скажу, мы принадлежим американской коллекции, и наша история началась еще в конце 40-х годов на Гавайских островах. Вот, когда такой небольшой семейный бизнес оказался большой-большой отельной цепочкой с разнообразием направлений и стран. Вот, поэтому, так сказать, у нас много направлений. А на самих Мальдивах мы открылись в августе 2015 года. И мы себя позиционируем как небольшой бутик-отель уровня 5 Deluxe, 5 с плюсом. То есть, да, мы, конечно, не очень-очень дорогой, но и, соответственно, конечно же, придерживаемся тоже стандартном уровне 5. Располагаемся мы на юге. Мы находимся в самом большом атолле на Мальдивах, Га-Фудхаус, для тех, кто знает. Чем, так сказать, наш отель славится, и даже, я бы сказала, на данном этапе при строительстве большинства отелей даже выгоден. Несмотря на то, что мы находимся не так близко от Мали, да, это внутренний перелет, который занимает 55 минут, и плюс еще на кассе минут 20, но, тем не менее, внутренние рейсы летают к нам регулярно, у нас нет проблем стыковать с любыми международными прилетами и вылетами, поэтому не переживайте, все гости долетят и улетят, багаж вместе с ними. Мы легко стыкуем, да, если мы говорим о Москве, с рейсами Аэрофлот без проблем, которые прилетают утром, Emirates, катарские авиалинии, и также, если ваши гости прилетают в вечернее время суток, да, в этом плюс внутренних авиалиний, что они не зависят от времени суток, как гидросамолеты, и, конечно же, если какая-либо непогода, то внутренние авиалинии все равно летают. Поэтому здесь можно заверить, что вашим клиентам будет комфортно, самолеты просторные, с кондиционером, с напитками, да, и все прекрасные виды можно также наблюдать в полете. Наш атолл самый большой на Мальдивах, не могу даже сказать один из, он самый большой. И отелей таковых в нашем атолле совсем не так много. Поэтому мы смело можем сказать, что для тех гостей, которые хотят уединиться, почувствовать эти настоящие Мальдивы, побыть Робинзон Крузо, да, наедине на острове, чтобы никаких перелетов, да, никаких теплоходов, чтобы не плавало, не видеть соседние острова, то, конечно же, это стоит улетать на юг и не переживать. Не переживать, перелеты все проходит довольно-таки быстро. У нас совсем другая природа, подводный мир, погода. Погодные условия тоже, конечно, немножко отличаются, потому что мы на юге, не так далеко от экватора. Поэтому, конечно же, в связи сейчас с климатом все меняется, сказать, что какой-то определенный сезон к нам можно прилетать в любое время года. Вот, поэтому имейте в виду, что мы находимся на юге, да, добираться от Мали, это внутренний перелет, который длится 55 минут, и еще минут 20 на катере от аэропорта, куда мы прилетаем. То есть мы прилетаем вот в этот аэропорт с длинным названием Кадет-Худуду, и минут 20 буквально до нашего отеля. Вот. Это касаемо нашего местоположения. Сам остров, как вы видите, у нас небольшой. Опять повторюсь, что мы позиционируемся как бутик-отель. Наш большой плюс, что у нас собственный домашний риф, который омывает наш остров. Для нас это и для нас, и для наших гостей это большой плюс, потому что ваши туристы могут сразу выйти из виллы, либо из ресторана, сразу же пойти купаться в воду, доплыть до рифа, над рифом, вокруг рифа. В целом у нас всего 52 виллы на острове. Можно сказать, что половина у нас на суше и половина на воде. Остров небольшой, честно скажу, остров довольно-таки компактный. Больше подойдет, в принципе, как и для пар, так и для семей. У нас разные категории гостей отдыхают. У нас есть и детский клуб, да, и развлечения.
И единственное, что, конечно же, пока мы на этой картинке, скажу, что многие спрашивают, а можно ли у вас на велосипедах кататься? К сожалению, нет, потому что территория острова не совсем позволяет. Поэтому по острову передвигаемся либо по песку, да, по пляжной зоне, и внутри острова также есть тропинка, по которой можно гулять. Начнем с наших базовых категорий. Чем мы также славимся, что в нашем отеле очень большие просторные виллы, как вы видите, 211 квадратных метров, это наша базовая категория. Beach Pool вилла. Все виллы у нас идут с бассейнами, и могу сказать, что бассейн у нас не маленький, то есть это не планш-пул, да, маленькие квадратики, как во многих отелях, это полноценные комфортные бассейны. Да, это, конечно, не 20-метровый олимпийский бассейн, но, тем не менее, для детей будет очень удобно плавать и купаться. В базовых категориях у нас в наличии 21 вилла. Они, конечно, у нас очень популярные. Это вилла с единым пространством. То есть здесь спальня никак не изолирована от гостиной. Такой единственный момент, да, то есть гостиная и спальня в одном жилом пространстве. Терраса, столики, лежаки, бассейн, все находится уже на открытой территории. Ну и, конечно же, ванная комната, душевая, гардеробная также присутствует на вилле. На этой вилле на втором этаже открытое пространство с вот такими лежаками, и еще идут некоторые виллы у нас с джакузи. Поэтому, если вдруг для туристов важно джакузи, упоминайте. И на этой вилле при базовом размещении, конечно, это может быть как пара, 2 человека, максимально 4 человека мы можем заселить. То есть здесь, опять же, одно спальное место, одна большая кровать, есть один диван, который мы можем разложить для детей до 12 лет, и физически поставить одну дополнительную кровать. То есть, в принципе, это может быть 2 взрослых, 2 детей, один должен быть до 12 лет обязательно, чтобы на диване разместиться, либо 3 взрослых, 1 ребенок, опять же, до 12 лет, да. В принципе, комбинаций разных много, запрашивайте всегда, будем всегда рассматривать. Вот, но максимально 4 человека на этой вилле может вместиться. Для маленьких детей, инфант, конечно же, мы также ставим люльку. То есть, в принципе, если семья летит 4 плюс 1 инфант, 5, иногда отель идет на уступку, делает исключение, но в среднем где-то 4 человека максимально. На террасе довольно-таки комфортные бассейны с лежаками. Все виллы у нас стоят друг от друга на расстоянии около 5-6 метров. Все ограждены довольно-таки вот такими деревянными заборами, поэтому в плане приватности, тишины, уюта гарантировано. Соседей не видно, не слышно, но только если на террасе очень громко детки играют либо разговаривают. Вот. И, конечно же, представьте, что вы отдыхаете в бассейне, и перед вами прекрасные виды на океан. То есть зелень мы стараемся, конечно же, оставлять, но бывает, что иногда ее стрижем, чтобы гости могли наслаждаться прекрасными видами рассвета, заката. Вот, практически с любой точки острова у нас можно встречать закат. Продолжаем дальше. Наша следующая категория, которая тоже очень востребована нашими туристами, это уже, конечно же, two-bedroom, двухспальневая вилла, 282 квадратных метра. Они находятся также на одной стороне с нашими береговыми предыдущими категориями. Здесь уже площадь побольше, здесь уже сам бассейн побольше, и здесь у нас на первом этаже отдельная, закрывающаяся на дверь master bedroom с одной большой кроватью king size, и на втором этаже идет дополнительная вторая спальня. Тоже закрывается на дверь. Спальни, кровати твины, но по желанию гостей мы можем их сдвинуть и постелить единый матрас, и будет как категория queen. Главное, при бронировании просто укажите, что по желанию клиентов, так сказать, 2 кровати сдвинуть. Вот. А также на этой вилле у нас отдельная гостиная. Есть также небольшая кухня со всеми принадлежностями. Если едет семья с детьми, нужно что-то подогреть, помыть, да, очень удобно, можно использовать. Вот так вот выглядит гостиная, и размещение на этой вилле у нас от 4 до 6 человек максимально. Опять же, это можно ставить дополнительные кровати. Одну можно поставить на втором этаже, можно поставить в гостиной, можно поставить в master bedroom, как ваши гости пожелают. Опять же, диван, который мы можем разложить для ребенка до 12 лет. И если это инфанты, то опять же разместить да, детские кроватки, где гостям будет удобно. То есть, в принципе, все очень мобильно, очень просторно, комфортно. Поэтому по размещению мы рассматриваем разные
Вот, имейте в виду, что на этой вилле максимально у нас 4 человека. Прошу прощения, да, от 4 до 6. Вот. Немножечко вставила живую фотографию, сейчас переключится, как все-таки выглядит пляж. Как вы видите, да, риф довольно-таки все равно удаленно. Вот где уже начинается плотная голубая часть воды, здесь уже глубоко. Соответственно, около пляжа, около берега вход пологий, плавный, не резкий, не глубокий, не мелкий. То есть прям вот честно, искренне скажу, идеально. Для тех, кто хочет просто, так сказать, понежиться, покупаться для детей около берега мелко, и уходя дальше к рифу уже глубже и глубже. И те, кто хочет уже плавать над рифом, могут смело сразу же уже плыть. То есть нет такого, что стена рифа, и нужно куда-то идти. То есть в этом плане риф всегда под водой, всегда можно плавать, на риф мы не встаем, и, конечно же, можно за риф также выплывать. Каждому гостю при заезде мы также предлагаем нашего сотрудника-батлера, соответственно, все пожелания гостей, в каком месте они пожелают эти лежаки поставить, да, сами ничего не двигаем, они не легкие, соответственно, наш сотрудник-батлер будет всегда готов помочь. Вот так вот выглядит, так сказать, живая фотография, как все-таки выглядит пляж и насколько далеко риф около вилл, где мы размещаем всех наших туристов. Следующая категория, то есть предыдущие две, это самые-самые наши ходовые на нашем рынке, да, базовая категория Beach Pool вилла и two-bedroom двухспальневая вилла. Также у нас есть категория Lagoon Pool вилла, их у нас в наличии 4 виллы. Честно скажу, что эти виллы, наверное, не совсем на наших туристов, потому что они стоят так, что часть на суше и терраса уходит в воду над рифом, над водой. Соответственно, здесь нужно немного ловить приливы и отливы, потому что когда прилив, да, купаться можно, когда отлив, к сожалению, плита коралловая оголяется и немножечко в воду не зайти. Но, тем не менее, для тех, кому, да, так сказать, не принципиально, хотя не знаю таких туристов, иметь этот шикарный пляж около своей виллы, кто готов все-таки сделать пару шагов до большого общего пляжа. И если это большая семья, скажем, на 8 человек, либо это разные поколения, бабушка, дедушка, мама, папа, дети, и они хотят жить в разных, так сказать, зонах, то мы предлагаем эти лагун-виллы как коннекты. Если вы бронируете one bedroom и two bedroom, они стоят рядом, и вот здесь идет стена черная, которую мы легко отодвигаем, и получается единое пространство. Большая единая терраса с 2 бассейнами и, соответственно, вход через террасу в одну виллу и в другую виллу. Вот. Еще плюс этих вилл, на мой взгляд, то, что они стоят немножечко удаленно от основных береговых, и получается, что у них собственная приватность есть, как вы видите вот на данной фотографии. Но, повторюсь, по практике в основном эти виллы бронируют у нас азиатские туристы, европейские туристы, да, которые любят сидеть в бассейнах, которым пляж не особо важен, потому что, к сожалению, у этих вилл немножечко такой момент. Иногда у нас есть бронирование с русского рынка сюда, когда совершенно весь отель под полную загрузку и уже некуда селить, тогда, конечно же, мы их предлагаем. У меня есть много фотографий, как все это выглядит, да, чтобы гости понимали, что они берут. Вот. Но не хочу сказать, что они плохие, вот просто такой нюанс небольшой с пляжем. Но, тем не менее, имейте в виду, если у вас большая семья и хотят разместиться все рядом, это единственный наш вариант, так сказать, коннекта. Мои самые любимые наши виллы – это водные. 225 квадратных метров, как вы видите, вилла даже больше, чем наша береговая. Здесь у нас их в наличии 21 вилла, поэтому для всех, для любителей и рассвета, и заката будет удобно. Здесь у нас изолированная спальня, гостиная, все закрывается на дверь, большая терраса с лежаками, с бассейном, со столиками. Детей мы размещаем на водных виллах, у нас нет запрета на детей. Неважно, какого они возраста, клиенты подписывают бумажку, что да, они несут, соответственно, ответственность за своих детей на водных виллах. Но честно вам скажу, что практически с детьми мало здесь размещаются, в основном если только с подростками, которые умеют плавать, да, за которыми, так сказать, не надо бегать и следить. Вот. Но, опять же, повторюсь, водные виллы у нас очень просторные. По размещению от 2 до 3,
скорее всего, максимальный человек. В основном проживают у нас пара на водных виллах. Но, тем не менее, если трое, то это можно поставить дополнительную кровать, либо разложить диван, кому как будет удобно. Вот, да, на изображении один из наших батлеров. Батлеры у нас все не русскоговорящие, к сожалению, но, тем не менее, русскоговорящие сотрудники у нас есть, поэтому не переживайте. Если какая-то помощь нужна будет, всегда будем рады наших, так сказать, помощников, сотрудников дернуть. Все водные виллы у нас тоже отдельно огорожены, поэтому собственная приватность, соседей не видно. Ну, в плане слышимости тут, опять же, кто как громко разговаривает на террасе. Ну и, конечно же, большой, опять же, плюс нашего отеля и атолла, как вы видите, чистейший горизонт. Ничего не видно, ничто не плавает, никакие гидросамолеты не летают, да, то есть, по большому счету, вы одни наедине с природой. Это, конечно, большой плюс для нас, то, что можно вечно смотреть на этот цвет воды, фотографировать, плавать, наблюдать за рассветом, закатом. То есть водных вилл, конечно же, чудесные виды. Вот так вот выглядят наши домики. И наша самая последняя, да, водная вилла Гранд Канота. Как вы видите, у нее 600 квадратных метров, она самая большая, двухэтажная, 3 спальни, большая гостиная, большая обеденная зона. Каждая спальня идет с диваном, с отдельной ванной комнатой, панорамные окна от потолка до пола. Эта вилла подойдет для, конечно же, либо большой компании, либо для большой семьи, для тех, кто не боится, да, жить на воде. И, честно скажу, для такой большой виллы цена у нас довольно-таки приемлемая. Посмотрите, если вдруг у вас есть большие компании, которые любят, да, водные виллы и хотят жить вместе, то по цене, в принципе, мы, если нас сравнивать с другими отелями с похожей по размеру виллой, то цены у нас довольно-таки приемлемые. Вот. Эта вилла у нас полноценно уединена, ни с какой точки острова не видно, чем клиенты занимаются. Да? Самый большой бассейн на террасе. Здесь мы можем организовать для гостей и барбекю, и дни рождения, и диджея поставить, и спа-центр организовать, и водные виды спорта к вилле тоже подогнать. Вот. И здесь при трехспальневой вилле размещение у нас идет от 6 человек, то есть вилла на 6, и 10 человек максимально мы можем разместить, да, потому что в каждой спальне есть диваны, опять же, мы можем дополнительные кровати поставить. Эта вилла очень просторная и очень большая, приватная, уединенная, и, конечно же, опять же, повторюсь, с прекрасными видами, чистейшим горизонтом. Поэтому присмотритесь, если вдруг у вас есть такие туристы, кто, может быть, планирует майские праздники, да, большой компании. Вот, отель, в принципе, мы лояльный, всегда обсуждаем все моменты и нюансы. Это что касается нашего размещения. То есть, да, мы бутик-отель, у нас всего 53 виллы, но, тем не менее, наши базовые береговые, самые ходовые, two-bedroom, и для любителей водных вилл, опять же, виллы у нас просторные и большие. По питанию мы работаем на всех планах питания: завтраки, полупансион, full board, all inclusive, и даже есть all inclusive plus. Практически всегда у нас здесь спецпредложение BB равно HB, поэтому, опять же, даже сейчас, если у вас кто-то планируется, базовая у нас идет на HB уже. Для нашего небольшого острова на данный момент у нас 2 ресторана. Наш основной ресторан – это Blue Salt. Это только маленькая часть его под, да, закрытым пространством с кондиционером. Конечно, сам ресторан, он растянут на большую территорию, вот, поэтому для всех гостей хватит места. Он работает у нас с утра до вечера, соответственно, завтраки, обеды и ужины. И мы работаем по концепции а-ля карт. То есть мы не шведский стол, у нас такого нету. Единственное, что на завтраке, да, мы предлагаем небольшую буфетную линию, где гости могут выбрать чисто разнообразную выпечку, фрукты, соки, детокс, коктейли и так далее. Все остальное у нас по меню. Меню довольно-таки обширное, большое, не переживайте, меняется оно каждые 1,5-2 недели. Выбор большой, и все каши, омлеты, да, яичницы, все что угодно, кофе, чай, все, что вы пожелаете, все в меню есть. То есть гости на завтраки голодными точно не останутся. На обеды и ужины, опять же, тоже по меню, но это не сет-меню, то есть гости выбирают из стороны аппетайзеры, закуски, основные блюда и десерты. То есть это полноценный выбор, около 10 минимум вариантов. Вот, поэтому, опять же, повторюсь, голодными никто не останется. Наш второй ресторан на Лара, он 5 минут от предыдущего Blue Salt.
Мы работаем, на Лара работает только вечером, на ужины. И здесь у нас концепция, если Blue Salt– это международная кухня, да, в меню найдете все, что угодно, то на Лара больше акцентрируется на суши, типаньяки, морепродукты такого плана. У нас есть 2 стола, противоположные стороне друг от друга, где в одном месте шеф-повар делает разнообразные типаньяки-шоу, а в другой стороне можно сесть, забронировать, посмотреть, как готовятся суши. Для тех гостей, кто на планах, опять же, да, повторюсь, полупансион, full board, all inclusive, на ужины в Налара, мы выдаем определенный ваучер на сумму, которую гости могут использовать и разницу доплачивать. Вот. И если даже ваши туристы бронируются на полупансионе и хотят заказать, так скажем, бутылку вина, либо бокал вина, либо там, не знаю, пиво, скажем так, то, в принципе, даже цены у нас адекватные, приемлемые. В среднем бутылка вина у нас стоит $20, ну, плюс-плюс. Бокал вина около $12 плюс-плюс. И средняя бутылка пива, наверное, $8 плюс-плюс. Поэтому, конечно же, в основном бронируется на полупансионе, потому что BB равно HB, либо автоматически на all-inclusive, чтобы гости, вот для тех, кто любит, да, для детей, может быть, чтобы было удобнее, либо в плане алкогольных напитков, вот, кому как удобно. Но если кто-то хочет просто одну бутылку там, за неделю, то можно смело на полупансионе. В плане развлечений мы довольно-таки тихий, спокойный отель, да, опять же, потому что мы небольшой остров, и мы не можем себе позволить постоянные тусовки, вечеринки, дискотеки, живую музыку, потому что это будет мешать близлежащим виллам. Тем не менее, у нас есть бар между 2 ресторанами около основного бассейна, который работает до последнего клиента, поэтому гости могут смело после ужина наслаждаться прекрасными, да, видами общения с клиентами, с барменами. У нас есть кальян, фоновая музыка. Вот. Тем не менее, конечно же, вот Новый год у нас прошел большой пляжная вечеринка с диджеем, да, сейчас разнообразные тоже тематические праздники, китайский Новый год, День Святого Валентина, конечно, мы стараемся какие-то глобальные, более развлекательные программы, но так в течение всего года, в принципе, плюс-минус мы довольно-таки спокойный, тихий отель, поэтому для тех, кто хочет полностью, так сказать, выключиться, отдохнуть от работы, очень подойдем. Стараемся делать разнообразные тематические, романтические барбекю, ужины, да, это может быть как по запросу ваших туристов, вариант День Святого Валентина, как мы делали, выкапывали на песке такие, вот. И, конечно же, тоже иногда наш отель делает как небольшой комплимент вашим гостям, выбирает самую грустную пару, которая не хочет уезжать, и в последний вечер их отводит на романтический такой сюрприз. Об этом никто из нас может и не знать, все на усмотрение нашего генерального директора, вот, но в последнее время такое практикуем, так сказать, небольшой комплимент от отеля. Вот, пару фотографий, да, как все-таки мы можем организовать разнообразные романтические, тематические вечера. Наш основной бассейн, лежаки, очень много кабан, здесь все свободно, мы, в принципе, ничего не бронируем, гости могут прийти утром перед завтраком, оставить, скажем, свою пляжную сумку, очки и потом смело вернуться. Каждую пятницу около нашего основного бассейна мы показываем кино на пляже. То есть, как вы видите, вот эта пальма, которая по левую сторону, здесь вокруг нее мы натягиваем экран и показываем каждую пятницу фильмы. Фильмы, конечно же, на английском языке. За неделю, каждую неделю фильмы меняются. Это американские разнообразные блокбастеры. Вот, но знаете, были такие запросы иногда, ой, а можно нам на русском посмотреть фильм, например? В принципе, это все мы обговариваем, это как бы, так сказать, неофициальная программа, но тем не менее, если гости пожелают, мы можем посмотреть по загрузке отеля, да, где бы мы могли разместить этот экран. Может быть, поставить экран на самой береговой вилле, потому что площадь позволяет, там есть еще песчаная, так сказать, территория от бассейна, то все это обговаривается. Поэтому имейте в виду, если ваши туристы вдруг захотят какой-то романтик посмотреть, да, скажем, не на английском языке, а на любом языке, если они привезут или перешлют нам фильм тот или иной, то все это, в принципе, обговаривается. СПА-центр, конечно же, также у нас есть небольшой, но, тем не менее, все СПА-процедуры мы предлагаем. У нас есть йога на рассвете, йога на закате, все это бесплатно. СПА-процедуры у нас есть как парные,
комнаты, есть тоже для одного человека, и в спа-центре. В нашем атолле 100% мы отель с самым большим бассейном с гидромассажными струями. Этот бассейн бесплатный, свободный, да, то есть ничего гостям платить не нужно, только заходят часы работы спа-центра. Ну, скажем, пасмурная погода, дожди, у нас тоже это бывает. Вот как раз хорошее времяпровождение в спа-центре, можно смело отдыхать. Около 15, если я не ошибаюсь, массажных струй, и они расположены все по периметру бассейна, поэтому можно вот как бы ходить. Чем же, конечно же, можно заниматься у нас в отеле? Ну, думаю, как во многих тоже отелях на Мальдивах, большой выбор водных видов спорта, поэтому все, что можете себе представить, все у нас есть. Все, что не моторизированное, мы предлагаем бесплатно, соответственно, да, маски, ласты, пэдлборд, как вариант бесплатно. Все остальное, как идут дополнительные экскурсии, да, за дополнительную плату. В наличии у нас есть разнообразные виды экскурсий. Это покататься на парасейлинге, да, на банане, на ватрушке, экскурсии посмотреть на дельфинов, на закаты, рыбалки, снорклинги, ночные, дневные. Все, что угодно. У нас есть пади-школа, да, если ваши детки, скажем, хотят научиться плавать. У нас есть русскоговорящий сотрудник в Центре водных видов спорта, что тоже очень удобно, позволяет заниматься с детишками, либо с большой компанией, как вариант. И вот наша самая такая популярная дополнительная экскурсия, это не только для детей, для взрослых тоже актуально. Такая вот полуподводная лодка, которая у нас плавает за рифом около часа. Она опускается всего лишь на 2 метра глубину. И у нее не прозрачное дно, у нее просто большие иллюминаторы. Поэтому если вдруг кто-то боится прозрачного дна, не стоит, потому что все как бы здесь довольно-таки безопасно. Курсирует она 2 раза в день, утром и вечером. Соответственно, утром после завтрака, если ваши гости идут на эту экскурсию, они видят весь наш риф, всех наших, так сказать, обитателей рифа. И как вы думаете, что видно вечером, если идти после ужина, либо до ужина, когда темно? Потому что у нас тоже есть такая экскурсия, когда уже, так сказать, повечерело, ничего в темноте, да, особо не видно. Вот, но в нашем рифе водится планктон. Поэтому, когда лодка плавает, она, конечно же, отражает свет, и весь наш планктон, он обитает вокруг наших водных вилл. Если помните, вначале я вам показывала ту часть нашего рифа вокруг водных вилл, где наша самая такая богатая морская водная жизнь. Вот как раз там наш планктон и отражается, и светится. На планктон также можно смотреть, если вы берете экскурсию с инструктором, как ночной снорклинг. Потому что мало кто плавает в темноте в рифе, да. Соответственно, планктон, если его не шебуршить, либо на него свет не отражать, он не светится. Вот, то есть на пляже у нас, конечно, на песчаном берегу нет такого, что полотно светящегося планктона. Поэтому имейте в виду, не во всех рифах на Мальдивах есть планктон. Опять же, еще как дополнение, так как мы находимся на юге, у нас есть возможность вывозить ваших туристов на экскурсии, так сказать, на экватор. Эта экскурсия, конечно, не из дешевых, честно вам скажу, но тем не менее у нас были вот недавно туристы в декабре, в январе. В целом это занимает около 4 часов. То есть это не так, что мы приехали и уехали, это полноценная поездка, в стоимость аренды лодки входят закуски, напитки. И, конечно же, когда мы подъезжаем, так сказать, к экватору, то тот или иной гость, который хочет его переплыть, есть небольшой ритуал, да, он должен сказать речь Нептуну, потом он прыгает, мы его фотографируем, выдаем сертификаты. И если экскурсия затрагивает вечернее время суток на закате, представьте, какие звезды. Мы удаленный отель, да, у нас, наверное, все созвездия видны. Млечный путь, то представьте, насколько еще ярче звезды на экваторе на самом. То есть как вариант. И также еще многие тоже не знают, что на юге у нас в южном атолле можно, так сказать, поймать волну, серфинг. Но это уже больше не для новичков, конечно, а для тех, кто более-менее умеет стоять на доске. Волны у нас в определенная сезонность, да, вот как видите, только с февраля по ноябрь, но опять же, это природа. Поэтому мы всех всегда, так сказать, предупреждаем. Это как дельфины, они могут показаться, могут не показаться. Здесь то же самое. И эти волны в основном находятся на границе с нашим основным атоллом на юге. Вот, поэтому там нету никакой песчаной зоны, просто мы на лодке по большому счету подплываем, и гости сразу же плывут до волны. Вот, доски все мы предлагаем, ничего с собой вести не нужно.
Вот, поэтому все снаряжение, все при отеле можно арендовать. Имейте в виду, если вдруг у вас есть любители серфинга. Двигаемся плавно дальше, к завершению. Outrigger, так как мы гавайцы все-таки, да, конечно же, мы тоже боремся с, так сказать, с чисткой наших пляжей, рифов. Все мы знаем, что, да, глобальное потепление повлияло тоже на кораллы. Вот, и мы на Гавайских островах создали такую программу Ozone. Можете почитать, поискать в интернете, у нас очень много об этом информации, я вам тоже буду рада прислать. То есть, по большому счету, это программа, на которой мы концентрируемся в чистке, высадке кораллов, да, очистки мусора, пляжа. Если мы говорим о Мальдивах, то у нас есть собственный морской биолог на острове, который делает совершенно бесплатно презентации для всех туристов, да, у нас есть целая комната с экранами, с разнообразными кораллами, как это все выглядит. У нас есть бассейн, где мы выращиваем, реабилитируем более-менее живые кораллы, которые потом можно высадить обратно в риф. Вот, поэтому для всех туристов совершенно бесплатно она делает презентацию, рассказывает, да, что такое коралл, что это живое существо, что оно дышит, оно также растет, на него не надо наступать, ломать и так далее. Ваши гости могут также принять участие в прикреплении кусочков коралла к вот такой железной балке, как на фотографии, на суше. И если ваши туристы еще и дайверы, то тогда тоже могут нырнуть и высадить вот такого плана в риф. То есть мы такие эко-френдли, у нас очень-очень большие программы. Вот, не будем углубляться дальше. Для детей у нас, конечно же, есть детский клуб, он небольшой, но тем не менее у нас есть услуги няни, дети с 4 до 12 лет, детский бассейн, зона отдыха, игровая площадка, и на территории, где бассейн, также у нас есть экран, где мы показываем разнообразные мультики и так далее. Что удобно, детский клуб находится прямо напротив спа-центра. Соответственно, родители могут, скажем, детей оставить в детском клубе, а сами идти в спа-процедуры, что очень довольно-таки удобно. Свадебные церемонии. Да, конечно же, как и все мальдивские отели, мы тоже предлагаем свадьбу. У нас есть разнообразные стандартные предложения. Ну и, конечно же, также мы можем все сделать, так сказать, под ключ, как ваши туристы пожелают. Для молодожен у нас есть тоже разнообразные предложения. И, опять же, учитывая, что мы американская коллекция, мы делаем церемонии возобновления клятв. Соответственно, если ваши гости едут отмечать свои юбилеи, и неважно, 5 лет, 20, 30 и так далее, мы можем выбрать с вами день, определенный вечер, и на пляже очень красиво с нашими сотрудниками делаем такие вот небольшие церемонии. Женя, большое спасибо за презентацию. Очень красивый, такой, мне кажется, уютный остров для такого спокойного, мне кажется, отдыха. Женя, вопросы следующие. Как бы подытожу только то, что не было сказано тобой. Вопрос про интернет. Самый такой важный вопрос. Если интернет везде ли ловит, хорошо ли ловит, платно, бесплатно? У нас бесплатный Wi-Fi по всей территории ловит острова. Везде. Ловит везде. Ну вот по моей практике было немножко, когда вот территория, мостик с берега до водных вилл, вот этот кусочек, он иногда у меня пропадал. Но в целом, что водные виллы, что береговые, все работает без перебоя. Вопрос по поводу отзывов. Друзья, вот обращаюсь, наверное, к коллегам, да, из индустрии туризма, к агентам, операторам, кто посещает отели в фам-трипах. Очень вас просим писать отзывы, оставлять ваши впечатления на нашем проекте Top Hotels, потому что я думаю, что это будет очень важно и ательерам узнать, да, ваше мнение как профессионалам туриндустрии, и очень важно будет туристам, которые у вас же, собственно, и бронируют, да, туры в отеле, узнать ваши впечатления от отдыха в том или ином отеле. Так что, если вы едете в рекламник, не забудьте, пожалуйста, по возвращении оставить ваши комментарии, отзывы, возможно, даже фотографии на нашем ресурсе. И, собственно, и отелю сформируете рейтинг, да, и, собственно, уже подробно расскажете все нюансы, что сами были, что видели, да, что ели, пили и так далее. Так, вопрос следующий вот был про няню. Есть ли услуга няни на острове? Есть. Ну, соответственно, дети в детском клубе у нас с 4 до 12 лет, но если нужно организовать няню для ребенка младше 4 лет, конечно, это за дополнительную плату. Также, если нужно няни вне, так сказать, рабочих часов детского клуба,
то, опять же, тоже няня за дополнительную плату. Но няни есть. Няни, правда, англоговорящие, не русскоговорящие. Были вопрос про, есть ли Есть. предложение, когда дети отдыхают бесплатно, есть ли скидки на раннее бронирование? Конечно, да, у нас есть скидки на раннее бронирование. Все дети до 12 лет у нас питаются, проживают бесплатно. Ранее упоминала, да, что у нас практически всегда и сейчас BB равно HB, то есть у нас автоматически гости получают полупансион. И сейчас у нас скидки до 45%, то есть там нужно смотреть по датам, они разбросаны на определенные периоды, вот, и мы еще предлагаем 20% на внутренние трансферы на всю семью. Женя, тебе большое спасибо. Спасибо. Очень рада была наша встреча.